Всем здорово. Вот он, мой красавчик, битыш-перебитыш. Проблема, рассказываю. Такая проблема. На ютубе немного всяких видео. Но именно по полу, скажу так, не особо много. Так, значит, скрипит педаль сцепления. Посмотрел я видео, из-за чего это может быть. Так, сейчас, секундочку. Из-за чего это может быть? Это может быть пластиковая вставка такая. Вот она, уже у меня смазанная. А педаль-то все равно скрипит. И туда я напшикал всякой хрени. Все равно все скрипит. Так что будем сейчас разбираться, в чем проблема дальше. Лезем под капотную. Вот она, наша подкапоточка. Грязная, да, грязная. Без вас знаем, что грязная подкапоточка. Так, возможная проблема. Вот здесь вот есть цилиндр. И скорее всего он-то у нас и скрипит. Сейчас мы посмотрим, если кто-нибудь из ребят не занят. Нам понажимает педаль. И мы послушаем. Да, это по-любому она, короче. Так, выявили мы скрип. Из цилиндра идет. Будем разбирать, снимать все и смотреть, что дальше. Так, снимаем аккумулятор. Раз. Тут. А после аварии полка вылетела, задний аккумулятор болтается. Все такое грязное, потому что нет защиты. То я смотрю, везде любят писать, типа, бля, двигатель грязный весь. Не следишь, ни то, ни все, бля. Но ему похер вообще. Так, снимаем. Раз. Что это за жесть? Метамфетамин. Недавно, кстати, что-то смотрел про сериал про этот, про учителя и кого-то там. Чисто голубенький. Ужас. Так, все с ним. Конечно, это кислота все. Из аккумулятора выходит. Пострадал он тоже, бедолага. Эти. Бля, кстати, не посчитали по страховке-то мне аккумулятор. Тоже должны были посчитать, наверное. Ладно, не суть важно. Так, снимаем площадку под аккумулятор теперь. Что у нас тут? Два болта и слив, как всегда, забит. А, нет, нет, да? Это не слив. Там тоже болт. А, там болт, а тут две гайки. Зря я их путаю. Так, значит, аккумулятор ключики на 10. Тут на 13. Все три, по-моему. Такая, первый раз такую штуку. Классно. Клево. У кого площадка целая, надо будет скинуть еще этот провод. Защелка какая-то. Так, сняли площадку. Как тут грязно. Ничего, по-моему, все будет чистенько. Сняли площадку. Вот она лежит. Обломыш наш. Так, вот наш сам, так сказать, этот насос. Тут тоже два ключа на 13. Я думаю, его откручиваем и все. Окей у нас будет. И там уже смотрим, когда его разбирать. Я без понятия. Ага. О, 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 о. Так, ладно, больше не буду камеру в рот брать. Можно и без этого обойтись. Ну-ка, давай. Ить. Все. Оба отдались легко. Крутим.
Все, я выкрутил. Вон она как выглядит. Наша скрипуля. Смотри, что еще посмотрел, обнаружил. Видел? Все болтается вообще просто жестко. Все стерто, пластик весь стерт. Придется по ходу дела скоро этим заняться делом. Первая передача плохо врубается, сейчас все болтается. Так что будем скоро еще эту херню менять все. Хотя бы пластик вот как-то поменять. Надо посмотреть, как можно заказать. Так, что у нас тут? Эта херня, по ходу дела, скрипит. Либо скрипит, блин. Я вот смотрел про Volkswagen транспортер, что ли, там такая же фигня вроде. И вот чувак разбирал, у него вот тут вот скрипит. Так, снял эту херню, которая скрипит. Прямо она у меня соскочила хорошо. Вот тут что-то было, все сухое, грязное. И тут то же самое. На самом деле, сейчас посмотрел много, короче, ну, видос. Там с Шкоды, оказывается. Со Шкоды чувак менял. Говорит, что это все шляпа, надо менять его полностью, потому что смазку сюда забиваешь, она быстро испаряется, можно так сказать. Вот. Самая нормальная тема — это графит из карандашей. Так что сейчас попробую найти карандаш, запихать туда. Но чел написал, что хватит всего лишь на месяц. Что он менял, в итоге купил новый цилиндр и поменял просто в нем шток. Сам этот шток с этим набалдажником отдельно не продается. Ладно, сейчас попробуем хотя бы на какое-то время починить, а там будем заказывать новый. Ну что, Васи, наколол я, короче, нашего графитика. Не знаю, мельче надо, не мельче. Так нормально. Сейчас, значит, засыпем в эту ерунду и уже напялим. Будем пробовать. Почистил ее как смог. Но это все равно все беспонтово, ненадолго. Так что будем одевать. Так, все, зарядили, короче, эту херню. Она еле-еле уже двигается. Я прям набил ее по полной, короче, кое-как защелкнул. Будем сейчас ставить и смотреть, что там, как. Вроде прям так плотничком стало ходить. Я думаю, уже скрипа такого не будет. Сейчас проверим, оно ли вообще это или нет. Я думаю, тут другого больше нечему скрипеть. Там сам этот ходит вроде нормально. Штоки проблема. Штоки. 100 тысяч машине. Когда купил только на 100... нихуя 100 тысяч, 120 уже тысяч. Когда купил, было 106. Но скрипа еще не было. То есть его либо меняли. Что-то Volkswagen. Wagen. Не знаю, заводской он, не заводской. Ладно, погнали. Блин, наживлять этот кал не самое приятное, короче, занятие. Прошло полчаса, затянул я этот кал, короче. Подтянул. Устал закручивать вообще пипец трещоткой, блин, просто даже 500 лет тут все. Конечно, если все это разобрать, будет удобней. Подушку там снять. Шутка. Ну что, нажимаем. Я уже думаю, что все нормально, должно на этот раз быть. Эту втулку смазал еще до этого. Там колпачок этот забил графитом. Нажимаем. Что-то скрипнуло 2 раза. Что-то поскрипывается, ну чуть-чуть, короче. Чуть-чуть что-то поскрипывает. Что-то поскрипывает. Оставлю, короче, вас здесь. Сейчас поставлю как-нибудь, буду нажимать. Потом сам послушаю. Короче, как бы поставить-то? Вот так вот поставлю.
Короче, есть какой-то скрипочек маленький. Но вроде нормально стало. Короче, лучше, чем было. Посмотрим, сколько это проживет. И посмотрим, сколько это проживет. И в комментах напишу, помогло, насколько помогло со временем. Понажимай, пожалуйста. Нет. Разговор веду. Закат Сам с собой, блядь. Ты что, дебил, сам с собой? поставил, да? Да, давай, нажимай. Вася, ты поставил? Сядь и Все. Пропало. все равно какой-то есть. А? Все равно какой-то звук есть. Чего он первый раз так скрипнул громко? Ну, пошла. Это резинка? Ты резинку смазал, смотрю? Я вот там смазал эту херню. Какая резинка? Нормально, по-моему. Короче, вывод. Хуйня это все. Надо менять цилиндр. Короче, вот стало лучше, но поскрипывает. Но все равно какое-то разочарование в этом есть. Мотик вон стоит. Наши достопримечательности. Так что, но все равно сделал, хотя бы не так сильно скрипит. Подписывайтесь на канал. Натертый руль. 122 тысячи и руль стерт. Может не 122, может 222. Хотя вот руль мягкий, так фиг знает. Мог он так. Подписывайтесь на канал. Будет много интересного в будущем. Так называемый будет проект даже один. Посмотрим, что из этого выйдет. Пока всем. Короче, скрип то есть, то нету. Когда как-то быстро нажимаешь, его нету. Потихонечку нажимаешь, он появляется. Плавненько. Так что шляпа это все. Надо менять просто цилиндр полностью. Либо как договорил чувак на другом видео, которое я смотрел. Получается, он купил новый цилиндр, из него вынул этот шток и вставил в старый. По мне так лучше поменять полностью. Хотя этот заводской, если купить какой-нибудь аналог, из аналогов шток вставить. Можно и такую движуху придумать. Так что всем пока. Это все шляпа. Я бы сказал, собачий кал. Будем менять. Что еще делать? Придется менять.